В том году мы сидели 15, даже в этом году, да, мы сидели 15 дней, вообще мороз 15 градусов, и мы были без света. Перебили эту линию 110 и все, теперь время на, значит, полгорода. Там время на свет, ну сколько, на, на 6 часов. На 6 часов одна половина города, на 6, на 6 часов другая половина города. Знаю. Знаете, Но что обидно? Что мы как бы за Украину, да, мы находимся на Украине. У нас нет вот этих вот э, газа, света. Там же, там в Донецке, там вообще непонятно кто. И у них есть все. Вот и люди потом смотрят. Не, ну интересно, а что это у них там есть, а у нас нету. Мы как бы Украина, и на нас, извините, положили. Уже мы на электричество набирали этих приборов, вот, а света так и нет. Перебили линию, все. Тени, те сволочи, сволочи не пропускают. Вот, а наши не могут, а эти да. А этим вроде бы и должны помочь и с деньгами. Так теперь ДТЭК не хочет. Куда смотрит Ахметов? У вас вчера был свет? сколько? Часа 3 четыре Часа 3 -3 было. Вот все, больше а, не будет. Все, да? все. все. А включен опять же на, на 3-4 часа, да? не больше. Ну, уже вы а хотели, мы а хотели нету, давать посудку. Вы включаешь а аппаратуру, на она начинает греться и дыметь. Три недели назад нас опять обстреляли зимой, зная, что такие тяжелые условия. Били по одному тому же месту, что летом разбивали. То есть оно уже пристреленное. И перебили. Теперь нас не подпускают. Людей вынуждают зимовать в таких условиях тяжелых. Это нереально. Да. Согласовали э, с ДТЭКом, что в течение недели мы ведем новую линию. На следующий день я позвонил техническому директору ДТЭК, и он сказал в категорической форме, что это нецелесообразно, экономически им невыгодно. Но о том, что население здесь погибает, то есть они к этому никакого отношения не имеют. Судьбы людей их не волнует, а это же граждане Украины. У нас есть бригада, материалы, вышка. У нас нет окна. Не согласовывает его. Не согласовывает та сторона. Донецкий которой. Второй момент это вторая линия, которая разворована. Значит, у нас есть материалы, мы закомплектовали для ее восстановления. У нас есть подрядчик, который готов к выполнению работ хоть завтра. Но ее останавливать, это надо время. Недели три, может быть, четыре. Угу. Но опять же нужен коридор. Мы готовы были выехать, но у нас нет согласования с Российской Федерацией. Значит, на данный момент, после обстрела, э, должно пройти двое суток, чтобы было подписано ну, разрешение на производство работ. Значит, по прекращению, совместное прекращение огня, контроля по прекращению огня. Вот там подписывается генерал какой-то майор Российской Федерации. Вот нету такого, такой подписи. В последнее время тут нам перебили, допустим, 110 десятку. Сейчас идет обстрел по городу. Ну, не такой интенсивный, как было раньше, но все равно он идет. Значит, стреляет в основном в то место, где у нас сейчас идет питание в городе.